Не припиняється змагальний у місцевих представників тайського боксу з другого етапу Кубка України повернулись наші перші гості Олексій Гаянін та його тренер Сергій Рябухін. Наші вітання. Доброго ранку. Перше питання до тренера. Мабуть, що за змагання були, скільки ваших самовихованців там брало участь? Це був другий етап Кубка України, по петаванському боксу Мої Тай. У нас наші ребята повинні було їхати п'ять чоловік. на жаль, поїхали двоє по ряду причин. в том числе. И э, Еремчук Александр, к сожалению, проиграл. Проиграл неоправданно, скажем честно. Вот. И Алеша я вот у нас выступил и выступил достаточно удачно. Пришел до финала, в финале провел бой с уже, в общем-то, знаменитым бойцом Тришиным Константином. Это двухкратный чемпион Европы, чемпион мира, парень воевал, э, принимал участие в К1 в Японии. Ну, то есть тоже профессионал. Вот, это была первая их встреча, надеюсь, не последняя. Леша ему проиграл ну, по ряду причин, потому что э, слишком большая разница между четвертьфинальными, полуфинальными боями и финал, финалом, как я сказал Тришин, э, по, уров, по уровню, э, так, тех, техническому, по уровню проведения боев, очень большая разница, поэтому, естественно, с первого раза не удастся нам. Ну, надежды есть. Алексей, какие твои враждебные вид турниру, вид поединка с таким титулованными спортсменом? Ну, сам турнир там на хорошем уровне, все бои, люди выступают, чемпионы мира, там чемпионы Европы. Ну, вообще чемпионат Украины, если выиграть, то уже ну, можно считать, что ты гарантированный чемпион Европы по крайней мере. Но... Тут у наших все такие сильные? Бюджеты. Да, ну в четверку лучших стран входит Украина на третьем где-то месте после Таиланда и России по тайскому боксу. Ну а стришный, ну, как бы на опыте он меня переиграл. Такое, ну, как бы не показалось мне сильно тяжело с ним боксировать. Ну, нормально, можно тягаться. Тем более, такое первая встреча, там, всегда, ну, люди проигрывали чемпионом, ну, только там феноменальные Мохаммеды Али там всякие сразу выстреливают. Ну, а люди, ну, обычные, трудятся. Ну, буду готовиться, буду с ним еще там сражаться. Думаю, что выиграю. То ты уже знаешь, как, какие приемы против него можно. Ну да. Поводить. Да, ну как бы уже видел, что можно против него, но и действует там. То, что мы с Сергеем Николаевичем отрабатывали там, на тренировках. Ну, как бы можно с ним сражаться. Ну, в Зале ты давно занимаешься тайским боксом? Ну, года 4, наверное. Mm. Ну, по сравнению с Тришиным, конечно, мало, он там лет 10, наверное, да? Да, он шести лет занимается тайским боксом. Что-то Ему за раз 16. 16 Нет, Он 6 лет начал заниматься тайским боксом, ему Все, сейчас, возьми. если я не ошибаюсь, да, около 25 лет. То есть это уже зрелый взрослый спортсмен, занимается очень давно, огром, имеет огромный опыт за плечами. И в принципе очень хорошо, что такие спортсмены у нас есть. То есть для, я всегда с ребятами говорю, что для нас это очень хороший выход. Не надо никуда ехать далеко платить много денег, чтобы сейчас с подобным уровнем спортсменов. Для того, чтобы наши ребята, они же растут с подобными встречами. Взяли международные змагания, какие-то это? Ну, намечается, как, как всегда в этом году в Ялте, чемпионат мира по боевым искусствам посмотрим, если не ним ничего могу сказать. Вопрос, опять же, банальный вопрос финансов. Там э, взнос только 70 долларов и так далее за, данную одну версию. Вот. Если мы сможем решить финансовые проблемы свои, то да, поедем. Взагалі, сколько бейтин собирают из брата? Брат? Кто у вас э, в перспективе? У нас сейчас э, вот, как бы готовы три человека. Это Бондаренко Алексей, э, Саша, Еремчук Саша и Янин Алексей. Вот трое, которые вот, да, нереально могут сейчас соперничать. Взагалі хлопці приходять до вас займатися у школу з нуля чи вже якийсь досвід мають змагальний чи можливо там, тренувальний? Ви їх з нуля тренування. То есть нулевые, и в принципі, то що Леша говорит 4 года, так, поряд 4 занимается, это очень мало. Понятия з тим же боксом, тайский бокс аналогічно. После этого срока пятилетнего начинается совершенствование, начинается тот рост спортсмена профессиональный, который он может дать. Поэтому, в принципе, сейчас находится на начальном этапе развития, и то, что он сейчас показывает такие результаты, это уже многом говорит. То есть ему немножко еще время, год, как мы видим. Вот, в течение этого года он должен себя проявить. Ні цікава схема розіграшу змагань українських. Був другий етап Кубка України. Коли був перший, скільки взагалі? Чи Кубок це єдине змагання в Україні? Ні. проводиться. Перший етап був у февралі в Одесі. Зараз другий етап і 14 октября, коли ми готуємося буде в Харкові фінал Кубка України. Крім цього, проводиться ще чемпіонат України, теж там участвували. У нас там якраз Іримчук Олександр удачно виступив. Вот, вот четыре основных чемпионата в год, и, и, и кубки Украины это, это проводится в рамках подготовки к чемпионатам Европы и мира. То есть по результатам вот этих чемпионатов формируется сборная Украины, уже, которая будет ехать вот, после финала в Харькове, после финала кубка Украины, ребята будут ехать Тельо на чемпионат мира в декабре месяце. Почему не проводятся соревнования в Запорожье? Почему же вы не проводятся за Раньо Национальни? Ну, ну, одна из причин. Мы, наверное, еще не созрели для этого. То есть у нас есть хорошие ребята, есть э, хорошие уровни бойцы, но это, их мало. Их мало. Три, четыре, пять человек их мало. Э, по сравнению то, с той же Одессой, они привезли там 30 человек. Из 30 человек, ну, человек 20, это уже мастера спорта. Соответственно, для того, чтобы с ними конкурировать, а у себя на родине проводить и в лицом грязь не упасть, наверное, нужно поднять планку тайского бокса на такой уровень. После этого делать следующий шаг, уже проводить чемпионаты Украины здесь за хороший. Хлопцы уже довольно доросли все, и, конечно, спорт – это не единственное занятие. А вот, Алексей, чем ты занимаешься в повседневном жизни? Чем на работу хожу. А ты работаешь? Ну, сейчас нигде, но работал на заводе, на алюминиевом комбинате. И как ты стыгаешь после рабочего дня, еще идти на тренирование? Сколько взагалі, как у тебя происходит тренування? По сколько годин на день, взагалі, ну, часто? Каждый день, кроме воскресенья, часа по три у нас тренировка. Ну, после работы еду тренироваться сразу. Ну, ну тобто, просто... тебя втомлюет, Спорт, то есть это тебе не втомлю, в тебе достаточно желания. Спорт, как есть, Ну, как бы... Утомляет оно иногда, но больше морально утомляет. Ну, как бы, я считаю, что каждый мужчина должен ну, заниматься спортом, чтобы ну, хорошо, по крайней мере, выглядеть ну, и здоровым себя чувствовать. Тебе сколько лет сейчас? 25. И ты 4 роки так занимаешься? Да. До этого ничем не занимался? Ничего а счет что не тебе стукнуло такое, что ты решил пойти на тайский бокс? Ну, когда-то по телевизору посмотрел, как профессионалы там боксируют, и ну, решил пойти посмотреть тоже, как оно. Ну и когда ты первые результаты? Там, можно сказать, сейчас. Вот. именно сейчас только первые результаты и почувствовал. Ну, до этого как бы там выступал, ну, выигрывал тоже там, по кикбоксингу, тоже по таю. Ну, все равно как-то... А ты еще в новище, чтобы выигрывать трофей, там, стать мастером спорта, лучше можно было просто для самого я заниматься начал сам для себя просто. Ну, как бы для здоровья. ты накрыть на улице, так. да? <laughs> там, нет, ну нет. На улице меня не обижали никогда. Как бы просто сам для себя решил позаниматься. Не знаю, люди футболом там идут заниматься. Я на бокс пошел. Зали свои знания ты никогда на улице не застосовывал? Не было таких. Ну, было, но стараюсь не использовать. Ну, как бы, ни к чему можно все решить мирно с людьми. поговорить Трасса ни к чему. Ты дипломат? Ну, да, можно так сказать. Тебе є можливість проекламувати зараз тайский бокс перед другими видами спорта, перед единоборством, можливо, там боротьбою, боксом. В чем перевага саме тайского бокса? Ну, как бы тайский бокс пожестче, чем все остальное, Ну, и тут более по сравнению даже с обычным европейским боксом, разрешено ну, больше действий. Там, борьба в клинче, там, ну, скрутки, борцовские, похожие, вернее, на борцовские скрутки, но ну, также все удары. Там. Руками, ногами, локтями. Ну, как бы, ну, тут такой вид спорта объединяет и как бы бокс. Ну, такой, ну, бокс, как ж, живой такой вид спорта. Там движение, ну, там силовую подготовку как у, у борца. Ну, такого просто ни в каких видах спорта нету. Ну, там карате, может оно там жесткое какое-то, но они не ну, техничные, не тактические. Какие твердолобые люди <laughs> <so. It's like. laughs>